Вот в таких вот условиях работаем. Вот. До половины колена воды. Под станком. Вот таких вот. О. Генеральный директор, который Турчак. Вот. Президент даже приезжал сюда. Вот. Еще какой-то там помощник президента якобы смотреть, давать кредит сюда или не давать кредит. Конечно, надо все чинить. Смотрите, все в воде. Все просто в воде. И шло вода оттуда. Ужас. А Турчака еще признали человеком года. Я так понимаю, в Барановичах. Потому что в Минске бы, я не знаю, такого беспредела нету. Куда деньги уходят? Куда? 100% есть какой-то счет там, где, ну, откуда ложатся деньги на ремонты. О, чуть не упал. Ложатся деньги на ремонты вот данного производства. Интересно, зачем такие деньги платить человеку, а получает он 100% немало, чтобы вот люди вот купались. Хороший пол. Скользкий пол. Стыдно должно быть, уважаемый генеральный директор Турчак, что вот так вот смотрите за заводом, в котором вас назначили быть ответственным. Ужас. Позор вам за это. Люди копейки получают. Кстати, сюда вон оператор шлифтовального оборудования получает от 250 рублей до 500 рублей. Ну, 500 рублей это вообще, это надо месяц просто одному постоять на машине. Вот, обычно 2 разрядника стоят на машине. А это месяц надо простоять, чтобы 500 рублей заработать. Вот. Полмастера тоже 500 рублей получают. Вот. Но это надо тоже впахивать. Вот. Ткачи вообще меньше получают. Там, я слышал, там по 30 станков за 360 рублей. Вот. Около 30 станков гонят за 360 рублей. Ну, там вот за стенкой хорошо более-менее получают. 400-450 рублей за то, что просто на основательные валики нитки наматывают. Ну и, естественно, наши директора, которые палец об палец не бьют для улучшения работы и качества. Вот. Ну, ясно, понятно, все пилится, все делится. Я, конечно, не уверен на 100%. Это чисто мое мнение. Вот. Я никого не обвиняю. Может быть, действительно у завода нету денег, чтобы все-таки починить при каждом дожде, чтобы не было воды или не прорывало трубы. Вот. Станки, потому что тоже каждый станок поломан. В каждом абсолютно станке, наверное, кроме нового, что-то сломано. И постоянно чинится. Чуть ли не каждые полгода каждый станок чинится. Просто разбирается.